на своем опыте неодноразово доводила, как нужно бороться с системой, и какие того есть наши. Витайте, Микола Бежинар. Добрый день. Ровно год тому назад я первый раз пришел в Раду активиста Майдана. Я благодарен им, потому что, в принципе, год тому назад я говорил, основная проблема в Украине это будут тарифы, это ЖКХ. Потому что Украину развалит, даже не война, а вот воровство, ложь и грабеж. И молчаливое согласие всех остальных. Я о тарифах чуть-чуть скажу чуть попозже. А сейчас я расскажу, что произошло за год. За год у нас образовались три реформы. Децентрализация, новая полиция и новая форма субсидий. Так вот, киевляне граждане Украины. Это приведет к катастрофе. С чего начать? Децентрализация. Вы мне покажите хоть одного кандидата в депутаты или кандидата в мэра, который порядочно нормального человека без денег. Скажите, когда мэр или депутаты на выборы тратят десятки тысяч, сотни тысяч и миллионы, он что, идет работать на одну зарплату? Он идет воровать. Потому что за 24 года у нас нету связи. Мы идем, голосуем, и на следующий день забываем, какая у него программа. У нас люди идут голосовать и не знают за кого, лишь бы пойти проголосовать. И потом оказывается у разбитого корыта. Децентрализация это, будем так говорить, чушь собачья. Второе. Давайте поговорим о новой полиции. Замечательно. Знаете, почему до сих пор бюджет не сформировали? Потому что по бюджету Министерство внутренних дел с новой зарплаты, которую вам еще не поднимали, будет приблизить на равен бюджет Украины. Америка уже дает опять миллиард долларов, которые якобы могут спасти нас. Нет. Третий раз. Там да, помощь. Знаете, когда МВФ предоставляет какие-то деньги, я просто говорю, они берут под 0,25%, печатаются деньги, а дают нам под 5%, это 20 раз выше, чем берут. А рассчитываться чем? Рассчитываться, не знаю, территорией. Землей, которой на Украине можно посадить, ветку вставить и вырастить дерево. И вот э, третья реформа, это... Вот главный реформатор Сакашвили, да, вот по правде говоря, грузины. Но в Украине нет умных людей, нету порядочных, нету. Я только с Одесской области приехал, у меня мама прислуга. Так вот я могу сказать, губернатор Сакашвили на велосипеде катается вокруг своей резиденции. Так. А э, в сторону Измаила Ирини, там во время войны таких дорог не было. Проехать невозможно. Так что нам сказки рассказывают? Какие это реформы? Это реформы, что Госдеп выделяет деньги на закупку от новых автомобилей. А кто будет платить за бензин? Третье. Субсидии. Так вот. Простой пример. Финляндия, которая намного благополучнее нас. Приняли решение. До 2017 года минимальная зарплата, минимальная пенсия 800 евро у всех. Минимальная кого больше, у того больше. Но ни одних льгот, ни одних субсидий не должно быть. Никаких. Почему у нас не произошло это? Да потому что на это держится вся коррупция. 24 года мы избираем, они приходят и грабят. А мы молчим. Что такое субсидия? Это хуже даже, чем поек черновец. Потому что субсидия это повышенные тарифы. Потому что субсидия выделяется только в конце года. И в конце года идет дерибан между олигархами, между своими. Вот, между властью. Что такое льгот? Вместо того, чтобы повышать вам пенсии и зарплаты, говорят, а мы выделяем на субсидии. И вот в конце года сейчас сидят, ждут, а кто еще сколько нам даст? Чтобы в следующий год отчитаться, что у нас будет еще больше субсидий. Кончится это чем? Хочется тем, что ни у вас, ни у кого не будет денег. Не будет ничего. Нас превратят в овощей. Которые не будут иметь права голоса. Которые будут говорить, омолчите Украина, а вы должны тем, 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 тем. Чем лучше вот такая политика Госдепа, чем отношение России и Путина к нам? Я скажу, ничем. Это то же самое. Не э, насрать из-за выражения на Россию, насрать на Путина. Но почему мы здесь довели до такого? Почему? Мы в этом виноваты. И последнее, я вам скажу. Я был на тарифном мантане, я общаюсь там. Я хочу обратиться к вам. Моя мечта может сбудется. Может, на этой неделе, может, на следующей мы начнем сообща со всеми партиями собирать списки киевлян. Дадим три месяца, что власть в Киеве отчиталась о нашей собственности. Куда ушло Киев Энерго, куда ушло Киев Водоканал, Киев Газ. На каком основании то, что принадлежало вам, еще раз продано? Где весь наш нежилой фонд? На каком основании весь нежилой фонд, который находится в ваших домах, распродан там в аренду. За какие деньги построены наши знаменитые администрации? Колосеевский, Соломинский. И там только бриллиантов не хватает. За счет чего? За счет вашего разграбления. Сотрудники одной администрации, вот только Соломинского района, по количеству сопоставимы с муниципалитетом города Нью-Йорка. Это нормально? Так да кто виноват? Виноваты мы. У меня будет к вам просьба. Говорите знакомым, говорите друзьям. Давайте объединяться. Давайте, как только начнется сбор подписи по, по этим вопросам, приходите, мы будем рассказывать, разъяснять и будем делать сообща. Вместе мы сила. По одному мы ничего не решим. По одному мы, мы будем плевать только против ветра. Мы их всех содержим. Власть должна зависеть от нас. Мы не должны быть попрошайками. Поэтому, дорогие киевляне, украинцы, давайте. У нас есть последний шанс понижение даже на ренту или еще что-то, это не решение проблем Вас все равно надурят. Вот скажут сейчас, вот мы понизим ренту на газ. Надурят. Через месяц, через два успокойтесь и будет то же самое. Вопрос в другом. Вопрос в системе. Систему надо менять. Чтоб Порошенко и Циники и все остальные отчитывались перед вами. Мэры, депутаты. Чтоб они вас боялись чтобы они знали, что они от вас зависят. Они на вас только плюют. Они перед выборами вам могут там денежку дать или еще что. -то. И потом будут воровать, воровать и воровать. У нас должно быть три принципа на Украине. Не лгать, не воровать. И должна появиться ответственность. Не только их перед нами, но и нас перед самими собой. Почему мы идем за них голосуем? Спасибо.